добываешь. Ты можешь торговать ресурсы, ты можешь грабить караваны, можешь наемные убийцы, наемным Это убийцей кресты, стать, нет, так далее. это в итоге, если ты можешь грабить караваны, это значит, что кресты. То есть это, скорее всего... Короче, хуй знает, что это, но выглядит это как многопользовательский фрилансер. Да, скорее, короче. Или Десант, типа. Ну, такое вот. Ну окей, посмотрим. Вот. Фрилансер был крутой. Короче, вот эта тема. И ты реально поворачиваешь голову, у тебя там все